Уж сколько их упало в эту бездну, разверстую вдали. Настанет день, когда и я исчезну с поверхности земли. Застынет все, что пело и боролось, сияло и рвалось. И зелень глаз моих, и нежный голос, и золото волос. И будет жизнь с ее насущным хлебом, с изменчивостью дня. И будет все, как будто бы под небом, и не было меня. Изменчивой, как дети в каждой мине, и так недолго злой, любивший час, когда дрова в камине становятся золой. Виолончели, кавалькады в чаще и колокол в селе. Меня, такой живой и настоящий, на ласковой земле. К вам всем, что мне, ни в чем не знавшие меры, чужие и свои, я обращаюсь с требованием веры и с просьбой о любви. И день, и ночь, и письменно, и устно, за правду да и нет, за то, что мне так часто слишком грустно, и только 20 лет. За то, что мне прямая неизбежность, прощение и обид. За всю мою безудержную нежность и слишком гордый вид. За быстроту стремительных событий, и за правду, и за игру. Послушайте, еще меня любите. За то, что я умру.